Если нет. Миша, Сережа. Конечно. Настюха, давай. Такие наглые прям. Вот ты чё? На телефон. Подохну сейчас. Блин. Завтра не проснусь. Привет, Олег. Привет, Олег. Кто же выиграет в этой напряженной борьбе? Настя, Сережа или Миша? Определенно не Сережа. Мало. Нет. Так кусали. Какашки, блин. Какашки. Или что это? По-моему, загорелась у Насти. Да, загорелась у Насти. Настя определенно победила в этой борьбе. У Насти тоже горит. Миш. Которую? У Насти горит. Пойте. Миш, у Насти тоже горит. Кто не знает эту песню? Я нет. О, огонек пошел. Надо было спичку зажечь и туда кинуть. Так легче. Все пошло на Серегу, смотри, дым на Серегу идет. Вон там Рари в середине самой. С Настей на стороне. Ты что, дождь? Да, горит. Настя. Ага, вот тут я потерял. Ага. Короче, Миша проиграл в этой борьбе. Да ладно. Миша лох. Это электрическая гитара. Нет, Вот что ты хотел, дай. Садись туда. Вот пошло-поехало, смотри как. наш... Вот запрос отправили. Ваш запрос обрабатывается. Вы 56-й в очереди. Оператор Максим вас слушает. Здравствуйте. К вам выехало шоу. Что за песня? Вам выехала. Дашенька, давай детство. Ну давай. Вот. Чувак, спасайся. Спасибо. У нас две гитары мы вдвоем Это играем. типичный Джордано Бруно. Ничего себе пошло. Круто. На самом деле мы посмеялись, забавно. Все, пошло-поехало. За морями, где бушует рай. Милая девчонка с именем странным. И часто бывала она на просторе. В мечтах уплывала синее море, алые паруса, соль, алые паруса, алые паруса, как тепло. За морями. Тепло, да? Да. Все кораблики попадали. Пока еще не все. Да. Ничего себе. Ничего себе.
У меня сейчас, по-моему, телефон расплавится. Да, реально. О! Паруса. Мне дышать уже трудно. Мне паруса. О, Господи, как жарко. Да, реально. А, я не могу жить. Смотри, не сгорел там еще один. Смотри, какой это. Желтый и красный, он уже горит. Там Пиздец желтый уже какой-то. начал гореть, а два зеленых, которые его окружают, еще живы. Я не могу терпеть такой жар, Я как ты. нарисовала. Жесть. Дальше